Кафедра пропедевтики детских болезней была выделена в рамках педиатрического факультета нашего университета одной из первых в 1931 году. Практически сразу, когда на высших медицинских женских курсах был организован педиатрический факультет. И с первых же лет работы кафедры работал студенческий научный кружок. Студенты исследовали интересных больных, писали научные работы, докладывали пациентов на конференции, дежурили вместе с дежурными врачами по ночам. Собственно говоря, практически тем же самым мы продолжаем заниматься уже почти век. За это время сменился состав кружковцев, сменились сотрудники кафедры. Можно сказать, что заведующие кафедрой пропедевтики детских болезней Тишина Елена Михайловна, Мазурин Андрей Владимирович, Филин Вячеслав Александрович, они были выпускниками нашего кружка. И мы продолжаем с помощью энтузиазма, с помощью наших молодых коллег обследовать интересных больных. Мы продолжаем делать интересные доклады на конференциях разного уровня. Желающие ребята могут приходить дежурить с врачами Морозовской больницы, соответственно, и смотреть больных во время дежурств, делать научную работу на тематику, близкую тематике кафедре, а именно гастроэнтерология, гематология, возможно, неонатология. Приглашаем всех на наш кружок, на котором мы будем продолжать исследовать новые и вспоминать хорошо забытые старые методы исследования. Добро пожаловать на День открытых дверей студенческого научного кружка пропедевтики детских болезней. Сегодня мы вам расскажем или напомним об аускультации сердца. Поскольку сейчас в мире бушует COVID-19, мы вынуждены соблюдать социальную дистанцию. Поэтому мы сделали это видео в необычном формате. Поехали! Итак, сегодня мы с вами будем говорить об одном из важнейших и базовых методов физикально-медицинской диагностики, который должен знать и уметь применять любой грамотный и уважающий себя врач. Мы будем говорить об аускультации. Но прежде чем мы приступим к наглядному объяснению и деталям, давайте все-таки разберемся, что же такое аускультация. Это метод объективного обследования пациентов, основанный на анализе звуков, происходящих в результате работы нашего организма. При помощи данного метода мы можем выявить патологии и органов сердца, и органов дыхания, и органов пищеварения. Данный метод нам известен еще из древних трудов Гиппократа, но все-таки основоположником его считается Лейнек, который в 1819 году опубликовал свой труд, посвященный аускультации. Интересен тот факт, что открытие данного метода произошло неожиданно и спонтанно. Одна из пациенток Лейнека никому не позволяла прикасаться к себе. И чтобы как-то выйти из положения, ему пришлось взять лежащую рядом тетрадь и свернуть ее трубочкой. И когда он приставил получившуюся трубочку к груди пациентки, он понял, что никогда не слышал звуки так отчетливо и ясно, как сейчас. А чем же мы будем проводить аускультацию? Для этого нам понадобится стетоскоп или фонендоскоп. А в чем же разница? Стетоскоп имеет воронку, которая прикладывается к телу больного. Фонендоскоп – это тот же стетоскоп, воронка которого оснащена мембраной. Мембрана усиливает выслушиваемые звуки. В пульсации сердца возникает ряд звуковых явлений. Для правильной интерпретации необходимо четко понимать природу их возникновения. Первый тон – систолический. Несмотря на то, что при аускультации выслушивается в виде единого звука, является достаточно сложным и состоит из 3 компонентов, которые наше ухо не в состоянии воспринимать по отдельности, но которые довольно наглядно представлены на фонокардиограммах. Первый компонент первого тона, клапанный, вносит наибольший вклад в формирование громкости и звучности первого тона. Миокард желудочков начинает сокращаться, давление в полости желудочков возрастает, атриовентрикулярные клапаны захлопываются. Второй компонент первого тона, мышечный. Давление в полости желудочков возросло, но его все еще недостаточно для того, чтобы открыть полулунные клапаны и вытолкнуть порцию крови в магистральные сосуды, аорту и легочную артерию. Таким образом,
при уже закрытых атриовентрикулярных и еще не открытых полулунных клапанах миокард желудочков максимально напрягается для того, чтобы достичь нужного давления. В таком максимальном напряжении миокард как бы дрожит, внося свой вклад в формирование первого тона. Третий компонент первого тона – сосудистый. В самом начале изгнания крови происходит как бы дрожание стенок начальных отделов магистральных сосудов, поскольку перед ними стоит непростая задача – принять значительную порцию крови под большим давлением. Второй тон – диастолический. В самом начале диастолы миокард желудочков расслабляется, в результате чего давление в полости желудочков быстро падает. Согласно градиенту давления, кровь из магистральных сосудов начинает устремляться обратно к желудочкам и заполняет лакуны, находящиеся между створкой полулунных клапанов и стенкой магистральных сосудов. Таким образом, полулунные клапаны захлопываются. Существует также два дополнительных тона, третий и четвертый, но они выслушиваются достаточно редко, в основном у детей и подростков. Аускультация сердца у детей проводится стетоскопом с диаметром растроба не более 2 см. Врач располагается справа от ребенка. Аускультацию можно проводить в разных положениях больного – лежа на спине, на левом боку и стоя. Необходимо сравнить аускультативные данные в момент вдоха, выдоха и при задержке дыхания. При аускультации сердца необходимо соблюдать тишину, помещение должно быть теплым. Для начала мы должны определить местоположение верхушечного толчка. Для этого правая рука располагается в проекции сердца. Для локализации площади, силы и высоты верхушечного толчка рука располагается вот так. Это и есть первая точка аускультации, которую мы только что определили. Затем, для синхронизации звуковых явлений с фазами систолы и диастолы необходимо одновременно левой рукой пропальпировать правую сонную артерию пациента, пульсация которой практически совпадает с систолой желудочка. Второй точкой аускультации является второй межреберный промежуток справа от грудины. Здесь мы выслушиваем явления, которые проводятся с клапана аорты. Третьей точкой аускультации является второй межреберный промежуток слева от грудины. Здесь мы выслушиваем клапаны легочной артерии. Четвертой точкой аускультации является место прикрепления мечевидного отростка к грудине. И здесь мы можем услышать звуковые явления, которые проводятся с трехстворчатого клапана. Пятой точкой аускультации или точкой Боткина-Эрба является место прикрепления третьего, четвертого левых ребер к краю грудины. Здесь мы выслушиваем звуковые явления с митрального и аортального клапана. Наибольшее диагностическое значение имеет ослабление первого тона на верхушке сердца или его избирательное усиление. Первое встречается при ослаблении сердечной мышцы и митральной недостаточности, второе при митральном стенозе. Значительное усиление третьего тона свидетельствует об ослаблении сократительной функции левого желудочка. В этих случаях выравнивание по громкости первого и третьего тонов создает своеобразный тип мелодии сердца, называемый систолический галоп. Предсердный или диастолический галоп встречается при патологическом усилении четвертого предсердного тона.